О, что это? Подсказка. Подойдите к календарю. Календарь. А где календарь? Ой. Так, я ношу... О, железо! Мы можем скрафтить. Чик-чун-чин-чун-чин. Ой, я сделал кирку. Что она? Вы можете отодвинуть раковину. Но сначала, чтобы сломать эти кирпичи, закройте маньяку дверь двумя досками. У меня 2 доски есть. Быстрее. Подпевает. Вкусный сегодня шашлычок будет. Отодвиньте раковину. Чик. Опа. Опа. Ломаем. Что там за звук? Михалыч, держи его! Мы убегаем. Вы сбежали. Задержкой. Какого черта там происходит? Михалыч! Иди сюда, черт! Мне надо Чертов! Иди сюда!